Крым под обстрелом, Россия не приедет на саммит мира и секреты затонувшей яхты, за которой охотятся разведчики. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Новые польские условия для Украины. Варшава не против вступления Киева в Союз, но... Конечно, у нас есть свои требования, как это бывает между соседями. В Белом доме предостерегают Израиль от эскалации, а президент Израиля говорит, что они ни при чем. Лукашенко меняет заложников на запчасти для самолетов своей авиакомпании. Ему нужно чинить самолеты, но он не может получить необходимые детали из-за санкций. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки, комментарии, не забывайте подписываться на канал, все это очень важно. Поехали. Крымские телеграм-каналы, паблики пишут о ракетной атаке на Крым, пишут о перекрытии моста на оккупированный полуостров, взрывах в Джанкое и еще в нескольких местах на территории Крыма. Но ничего не случилось. Вероятно, целью являлся временно целый Крымский мост, на котором, к слову, к вечеру уже разблокировали движение. Польша поддерживает вступление Украины в ЕС, но все не просто так. У Варшавы есть свои условия, говорит министр иностранных дел Польши во время визита в США. Для нас это важный союз. Это союз, который позволяет нам чувствовать себя в большей безопасности. На Украину давят, мы поддерживаем Украину, но, конечно, у нас есть свои требования, как это бывает между соседями. Какие условия главный дипломат Польши не уточнил, но мы спросили об этом у эксперта, который давно изучает польско-украинские и белорусские комунікації Євгенія Магди. Я думаю, що Радослав Сікорський хоче і до човна сісти, і ніг не замочити. Так не буває, тому що це не просто велика політика, а війна, в якій перебуває Україна. І я думаю, що він як політик досвідчений, тим більше, що його кар'єра робила достатньо цікаві повороти, і він був і міністром оборони, і міністром закордонних справ, і був, і є зараз. Він має розуміти весь масштаб викликів, які сьогодні стоять перед Україною. Тому з боку Сікорського це, м'яко кажучи, негарно. Виклики зрозумілі, тобто він разом з іншими польськими політиками почав танцювати волинське танго на кістках загиблих під час Волинської трагедії. Але він забув, що для танго потрібні двоє. І він забув, що це питання, яке суттєве для Польщі, але не настільки суттєве для України. Коли Україна ховає щодня десятки власних загиблих, вона може, скажімо, з меншим пієтетом ставитись до того, що відбувається, власне, з загиблими понад 80 років тому. Правительство Италии приняло дополнительные меры безопасности для охраны места затопления суперяхты, принадлежавшей британскому технологическому магнату Майку Линчу. По данным итальянской прокуратуры, утонувшая яхта может хранить сверхсекретные материалы, связанные с западными спецслужбами. Это произошло после того, как водолазы, обследующие затонувшее судно, выразили опасения, что документы, находящиеся в водонепроницаемых сейфах на борту яхты, могут вызвать интерес иностранных разведок, а особенно России и Китая. Об этом сообщает CNN со ссылкой на свои источники. В результате крушения, я напомню, погиб сам Линч и еще 6 человек. Линч был известен своими связями с британскими, американскими и другими разведывательными службами через свои компании. Также он был советником британских премьер-министров Дэвида Кэмерона и Терезы Мэй по вопросам технологий и кибербезопасности. Особое внимание привлекли водонепроницаемые сейфы, которые находятся на яхте или находились. Они содержат суперзашифрованные жесткие диски, на которых, по мнению экспертов, может находиться информация, которая включает пароли и другие конфиденциальные данные. Водолазы с дистанционно управляемыми камерами уже обследовали судно, но итальянские власти усилили охрану из-за повышенного интереса к возможному содержимому сейфов. Инцидент с затонувшей яхтой и возможным наличием на борту важных секретных данных привлек внимание международного сообщества и вызывает обеспокоенность возможным доступом к информации в случае ее обнаружения.
Россия не приедет на саммит мира, говорит Мария Захарова. В принципе, по ее мнению, так себе затея этот ваш мир. Мы в таких саммитах участвовать не будем, говорит полуглавный дипломат России. Сам этот процесс ничего общего с урегулированием не имеет. Это очередное проявление мошенничества англосаксов и их украинских марионеток. Так называемый второй саммит преследует всю ту же цель – протащить абсолютно нежизнеспособную формулу Зеленского в качестве безальтернативной основы решения конфликта, добиться ее поддержки со стороны мирового большинства и от его имени предъявить России ультиматум о капитуляции. Лукашенко меняет заложников на необходимые ему товары. Такую мысль высказал экс-политзаключенный Илья Яшин. Но дошел он к этому не сам, как он говорит. Такой вывод сделал после серии встреч с лидерами государств, которые, собственно, участвовали в его освобождении. Как мне объяснили, он буквально обменивает людей на детали для самолетов. У него проблемы с Белавией, ему нужно чинить самолеты, но он не может получить необходимые детали из-за санкций. Он буквально обменивает живых людей на детали для самолетов. Но понятно, что ни Марию Колесникову, ни Сергея Тихановского, ни Виктора Бабарика он ни на какие детали не обменяет. Но значит, пусть Путин на него надавит, они там потом разберутся. Попытка показать, что санкции прям очень сильно задавили Беларусь, или намек на то, что с Путиным нужно договариваться, чтобы освободить заложников Лукашенко. Ответить на эти вопросы мы попросили директора Института мировой политики Євгенія Магду. Мені теж цікаво, хто пояснює Іллі Яшину, який з одного боку говорив, що він не хотів бути звільненим, а з іншого боку не минуло 2 місяці від обміну, а він же знає, з ким домовляється Лукашенко. Я думаю, що це не те, що елемент особистих дій Іллі Яшина, але це може бути елемент дії російських спецслужб проти Лукашенка. Я не ідеалізую Лукашенка, я знаю, ким він є. Але подібні речі, вони підважують позиції Лукашенка і показують, що він, ну, скажімо, зовсім не такий принциповий, як видається на перший погляд. В Белом доме предостерегают Израиль от риска открытия второго фронта с Ливаном. После атаки на Хизбаллу на прошлой неделе стороны обменялись ударами. Мы считаем, что есть лучшие способы попытаться вернуть этих израильских граждан в их дома на севере и обеспечить безопасность тех, кто там находится, чем война, чем эскалация, а затем открытие второго фронта там, на границе с Ливаном против Хизбаллы. Мы все еще верим, что здесь может быть время и место для дипломатического решения, и это то, над чем мы работаем. Районы страны по аналогии с атакой Хамас 7 октября. Африка в снегу. Там произошел неожиданный сильный снегопад. В некоторых местах сугробы достигали до 2 метров. В результате сильнейшего снегопада в Южной Африке были закрыты дороги, а автомобилисты застряли на трассах. Особенно серьезная ситуация сложилась на 3-м шоссе, которое соединяет Йоханнесбург и Дурбан. Объездные пути тоже оказались непроездными, что значительно усложнило эвакуацию. Службы экстренной помощи работали всю ночь, стараясь добраться до водителей и пассажиров, застрявших на закрытых участках дорог. Представитель экстренных служб сообщает France-24 о том, что службы экстренной помощи работали непрерывно всю ночь, пытаясь помочь как можно большему количеству людей на дорогах. Автобусы, курсирующие между провинциями, оказались заблокированы на автозаправочных станциях, где простояли около 7 часов. В некоторых районах выпало до 2 метров снега, что создало серьезные проблемы для транспортного сообщения. Местные метеорологи предупреждают, что снегопад может повториться. И остается добавить, что мы существуем только благодаря вашей поддержке, ваше спонсорство, донаты. То, что вы нажимаете кнопочку «Супер спасибо», помогает нам снимать новые видео, поэтому мы призываем вас не останавливаться на достигнутом и продолжать так делать и дальше. Если вы находитесь в России или Беларуси, то смотреть нас безопасно можно через VPN, а инструкцию к VPN мы прикрепили к этому видео. Не забывайте про лайки, не забывайте про комментарии, не забывайте подписываться на канал, все это очень важно. У меня на этом все, до встречи и хороших вам новостей.